Цей дует нагадує нам круті ретро-автомобілі. Чим старші вони стають, тим дорожчі. А які вони дорогі для нашого проєкту? А які вони жадані, цим вони, до речі, з задоволенням користуються на репетиціях. Сейчас музыку музику слушаю мало, почти не слухаю, в машине. В Машині. Вот джазовое радио какое-то работает, там тихонечко люди импровизируют что-то такое, и хорошо. Ну, на не надо забывать, что Люни закончил институт культуры, вот, и все, этим он занимался в течение многих лет. Это да? было у него все в порядке, Мне не приходится с ним, мы с ним просто на уровне, глаз уже друг друга понимаем. У меня должен быть поймите. Вроде друзья, товарищи, еще про любовь. Утесов, ну как же, как выбор. Всю жизнь мечтал что-нибудь спеть. Из маленькой короткой песни она два куплета, два припева, все там. Она идет полторы минуты. Но мы из нее сделали, я надеюсь, что такой опять маленький спектакль. Завдяки цьому дуету українські бабусі відмовилися від корвалолу і валюдолу, тому що як заспокійливі ліки, вони слухають їхні пісні. І на душі стає спокійно, а на серці так тепло-тепло. Зустрічайте Леонід Багутін, Тетяна Лазарева! от чего ты спросишь я всегда в печали слезы подступая лью через край у меня есть сердце того, кто любит Трудных нет загадок Для того, кто любит Все они простые еще завершился вид театру Карабаса Барабаса. Стильки два справжних персонажа. Леонид, а куда ждились Буратино и Мальвина? Они вместе? В данный момент? Вообще это группа Кис. <laughs>